который находится у вас на клавиатуре. Это такие клеточки. Решеточки. Вы не представляете, что делает решетка. Я в шоке была. Это бесплатная штука, которая позволит вам найти вас. Мне сейчас приходится вам объяснять очень простыми словами, потому что здесь сидят чайники, как я. Чайники, которые щебно, хэштег нет, о чем она говорит? Приходится говорить так. Андрей, тут матершинное слово. Матершинное слово, хэштег. Вот. И когда у вас есть хэштег, просто, например, город Алмата, тогда вас находят в Алмате. Когда у вас есть хэштег Accelerate и Elevate, люди все, которые ищут Elevate, находят вас. Сардар, покажи, как это работает. Наверх, где поиск Elevate, напиши. Вот так люди ищут ваш продукт. У меня в Кустанае есть партнер Аселя. Ты здесь? Где он? Нету? Аселя мне сказала, я в Кустанае, хочу купить. Я, говорит, зашла в Инстаграм, начала искать, ни у кого в Кустанае нет. Хотя в Кустанае у нас очень много партнеров, условно. Вот LF8, человек вбивает LF8. Еще Кустанай, напиши, например, Кустанай. Если у вас есть хэштег LF8, то все, кто написал в тексте LF8, вы будете в этом. А кто выходит первый? Вот видите, всего лишь один человек LF8 Кустанай. Так, кустанайцы, вы где? Жанагуль. Это у нее был. Представляете, у нее только у одной хэштег Кустанай LF8. Вообще фишка. Я когда эту фишку узнала, я всех жила в шоке. Вчера по случайности поставила на хэштег Айгуль Газезова. У нас при прямом эфире было 80 человек на Айгуль Газезова. Эта штука так работает. Хэштег. Хэштег — это бесплатный инструмент. Я вам говорю, деньги за него платить надо. Его нужно просто указать. Поэтому нужно указывать LF8, Accelerate хэштег, правильное питание, спортивное питание, ваш город, где вы хотите найти? Алмата? Город Алмата. Город куда мы еще? Кокшетау. То есть вот эти хэштеги нужно указывать. Эти хэштеги вы можете указывать до 30 штук. За раз. За раз. До 30. С 15 до 30. Вот, Кокшетау хэштег. Если вы есть, вот эти хэштеги у вас есть, вы будете выходить в афиши. Вот понимаете, вот Советский Союз, помните, да? Афиши рисуют. Как бы вы афишируете. Как вы думаете, что нужно сделать, чтобы вы были в первых рядах? Нет. Вы должны набрать лайки. Вы, слышите? На вашу одну картинку должно быть набраться максимально много лайков. И чем больше у тебя лайков, значит ты будешь в первом ряду. Поднимает. Что еще поднимает? Комментарий. Комментарий. Наша задача. Вот чаты для чего нужны теперь, понятно? В чатах, по идее, должны наши быть инстаграмные статьи. Мы, вот представьте, астанчане, все вот здесь сейчас сидит 500 человек. Мы все скидываем в чат наши статьи. И мы все друг другу подписываемся. И друг другу просто жмем лайк. Это мы должны договариваться. Мы в академии что делаем? Договариваемся. Что ты мне ставишь лайк, а я тебе. Как я могу с Кустанаем сейчас общаться? Я всех завела в академию, и академия сейчас будет говорить: давайте друг другу ставить лайк, давайте друг другу ставить комментарии. Это понятно, что делает академия? Потому что сейчас, в моей сейчас структуре более 50 тысяч человек. Я элита, маленькая, худенькая девочка. Как я могу управлять 50 тысяч человек? Это все делает академия. Потому что академия это все говорит. Если вы начнете ходить и заводить ваших людей в академию, она будет за вас обучать. Она будет вам говорить, что вот это надо там делать, вот это вот там делать. За вас, понимаете? И когда у вас
пробовал. Приходят люди на хэштег, Да. подписываются люди, даже на одно слово. Понимаете, как это важно? Поэтому нам придется поменять мышление, просто полегче относиться. Нажимать лайки, делать комментарии. Комментарии еще нужны не только для этого. Комментарии, открой, пожалуйста, Инстаграм. Поэтому я стараюсь, этому всему я научилась у Андрея Артуровича. Я с ним провожу день и ночь, когда я с ним рядом, я даже иногда засыпаю рядом, вот Айгуль знает, я там вообще вот, настолько я просто потому, что я наблюдаю, что он делает. Он, знаете, он даже знает, как выглядит Каната и Сардара новичков Инстаграм. Он их лайкает, сидит. Он сидит и всех рассматривает, что Айгуль делает, что Монар делает, что Алия. Потому что он понимает, что лайк это его что? Поднимает, его партнера поднимает. У вас есть группы людей, которых вы сюда пригласили. Вы должны знать их всех в Инстаграм. И должны им лайки ставить, им комментарии сами, потому что вы их пригласили сюда. Вы должны их поддерживать. А не вас. Все должно быть взаимно. Вот смотрите, видите хэштеги? Или не видно, да? То есть вот эти хэштеги, опять же, не надо печатать их постоянно. Они должны быть у вас где? В заметках. Но представьте, вот это постоянно печатать. Вы уже один раз напечатаете и просто туда шлепаете. Это понятно? Почему теперь нужно делать статьи 3 раза в день? Это понятно? Чем больше у тебя идет исходящий поток, тем больше от тебя идет информации, и тем больше тебя людей читают. Профессор. Андрей Артурович рекомендует делать 3 статьи в день. Мы вам еще скинем в подарок программу по Инстаграму. Потому что Инстаграм, дорогие мои, это математика. Это на самом деле очень точная наука. Инстаграм это точная наука. Это вам как химия, это как акушерство, гинекология. Там есть конкретно, вот так надо делать, вот так надо делать, вот так. И вам это нужно делать. Вам нужно взять акушерство, гинекологию и открыть. Объясняю просто. Я просто когда-то не умела готовить плов. И мне сказали, нужно сделать вот так, вот так, вот так. И я сегодня, мое коронное блюдо, это плов. Я очень вкусно его готовлю. Пальчики оближу. Только плов меня сейчас не кормит, он мне не дает денег. Поэтому я давно уже не готовлю. Есть человек, который дома у меня готовит. И чтобы плов приготовить, я поняла, нужно нарезать много моркови, побольше масла. То есть я услышала. И нужно 30 минут закрыть там крышку, и чтобы это варилось. Помните плов? У кого каша была? Я тоже плохо готовила плов. Но я четко знала, как теперь его делать. И мне вот закрытыми глазами сейчас вкусно приготовлю плов. Инстаграм это плов. Хэштеги это вот это, вот это, вот это, лайки, комментарии, все. Понимаете? Про хэштеги понятно, да? Что хэштеги это бесплатный инструмент, который вас продвигает. И более 15 до 30 хэштегов вы можете делать. Я вообще, это для продвинутых, я сейчас покажу, что мне нравится сейчас, что я узнала. Вот открой вот этот текст. Там есть такие точки. Вот видите точки? Это для продвинутых, уже 11 класс. А я думаю, а это тоже, да? Я думаю, зачем ты их Вот ставишь? эти точки, они позволяют правильно прочитать информацию. То есть, когда читают мою статью, они понимают, понятно, что где адрес написано, где написано время, ясность текста. А если без точек, у вас будет текст какой? И люди, ну сейчас такие люди, мы такие, у нас не то, что неинтересно, нам некогда вчитываться. И вот эти точки позволят вам поставить правильно абзац. Ну вы там ко мне на страницу зайдете, увидите, прям точки просто ставьте пока не задавайте вопрос, потому что я сама начала учиться, это у кого не помню. Просто начала эти точки ставить.
А потом поняла, зачем. У Ивана. Представляете? У Ивана. Я потом поняла. Это крутая штука, точки. Это фокусировка Внимание. текста. То есть текст будет читабельный. Ну вот это вот для продвинутых. И теперь, видите, адрес отдельно, видите, время отдельно, свободный подарок, вход. То есть все понятно. Человек заходит, читает. На самом деле человек даже не читает. Вообще не читает. Он заходит в кругляшочки. Покажи кругляшочки. Вот они, кругляшочки. Они 15 секунд. Мы же тоже дети. Мы вообще вот эти кругляшочки любим заходить. Потому что читать нам уже лень. И у меня есть люди, которые смотрят в эти мои кругляшочки. И у вас скоро появятся люди, которые будут в эти кругляшочки с утра начинать и смотреть на вас. Что там делает Баян Ниеталит с утра? Зарядку или как? Ну. То есть, видите? Это история. Это история. Актуальная история. Сегодня у нас что актуально? Презентация. Сегодня тренинг, о котором будем говорить. Вы понимаете? И люди вот Канату начали писать. А Канат, а что ты начал делать? Да, Канат? Так происходит? Да. Канат в проекте где-то недельку. Ну, 2, может, я не помню уже. И он мне говорит, ко мне начали писать, потому что он начал активно менять историю. То он в Кустанай поехал, то он в Павлодар поехал, то он туда, он сейчас сидит, я смотрю, уже отвечает. То есть человек еще не успел зайти в бизнес, но он понял, как это все работает. У него продукт он заказал, а его уже купили. Так, Канат? Он мне говорит, Айлита, у меня продукт уже люди купили. Еще продукт не пришел. Вот что делает Инстаграм. И вот эти кругляшочки вы создаете в истории. К сожалению, в компьютере я это не могу показать. Вы откроете свой Инстаграм, и у вас есть в правом углу такой экран. Вот видите? На нее нажимая, вы делаете историю. История должна быть 15 секунд или минута. История — это все, что вы делаете. Например, вы сидите в полном зале. Сделали фотографию, видео, что вы в полном зале. У вас люди спросят, а что ты там делаешь в полном зале? Зачем ты туда поехал? А что там было? Просто вопросы начнут. Главное, ваша задача задавать, чтобы вам вопросы начали задавать. Начинаются вопросы, а вы ему не отвечаете сами. Вы заняты. И дальше. А что тебя заинтересовало? Вот эти уже вопросы дальше. Это понятно? Теперь что сделать так? Я вам дам программу, которую мы с Айгуль купили. Она очень дорогая. Для вас она будет в подарок. То есть, что такое Инстаграм? Есть такая книжка, и мы ее вам подарим. Классно же? То есть, невозможно это все изучить за один день. Я просто вам говорю, как это работает. То есть, увеличивая конверсию в Инстаграме, вы увеличиваете поток людей в академию. Если у вас здесь будет другая ссылка, например, есть сейчас система, которая типа класс, и она вот здесь у них стоит. Так человек заходит туда, регистрируется, а дальше он не знает, что делать. И этот человек что? Потерялся. А академия, она тебя еще и научит, она тебя и проведет, и все объяснит. Понимаете, чем отличается эта ссылка от других систем? Когда вы увеличиваете вы конверсию и хэштегами, и комментариями. Это понятно? И исходящим потоком, статьями. Теперь, я хочу сейчас собрать куксчета у людей. Что я сегодня буду делать? Я сегодня сюда напишу хэштег куксчета или просто куксчета в поисковике. Я всем вам сегодня рекомендую это сделать. Вы находите куксчетау? Да, вот. Грамм. Пусть куксчетау, лайв, без разницы. Лишь бы куксчетау. Ух ты, что? Видите, на Кукще видеограмм подписано 91,7 тысяч подписчиков. У вас есть такие подписчики? Нет. И у меня нет. Я пишу им, я подписываюсь на них. Подпишись, пожалуйста.
напишу им письмо, что мне нужно, чтобы попасть в вашу афишу, ну, чтобы вашу рекламу. Директ. Нет, директ. Видите, у них есть сотовый телефон. WhatsApp. Вы прям пишете ему в WhatsApp и говорите: я хочу разместиться на вашей рекламе. Если вы поставите туда свое видео, готовый текст, то вот эти 91 тысяча людей увидят вашу рекламу. Поверьте, из 91 тысячи человек придет Газезова или Аль-Ямана, они вам всю Среднюю Азию подключат. Понимаете? Я к тому, что даже один человек может делать очень большие действия. Человек с образованием, без образования, вы же видите, один человек. Началась история с одного человека, а здесь вот так, понимаете? То есть может прийти очень качественный один человек. И этому я всегда даже рада. Вот сейчас я дала платную рекламу, и вот пришел один человек. И я вам очень рада. Понимаете? Одному даже человеку вы будете рады. Почему? Потому что сейчас его жизнь будет меняться. Мы еще через год будем стоять здесь, а может быть где-нибудь там в Дубае. Целое видео снимем. Может раньше. Это все от него зависит. Вот это понятно? Да. То есть сегодня это Кокшетау, пишите туда, даете рекламу. Какую рекламу давать? Мы специально снимаем профессиональные промо-ролики, они у нас есть. Покажи, Сардан, Айгуль Газизовна. Всё нормально? Да. Сейчас будем делать зарядку. Вы как, не устали? Нет. Смотрите, вот Айгуль Газизовна. Классный видеоролик. Купила квартиру. Кто был у нее на квартире? Вы реально своими глазами видели, как она это купила? За собственные, заработанные, честным трудом деньги. Человек, который не задумывался, делал. 8 месяцев не терял, понимаете? Поэтому у нее вот такие доходы. Вот даже Андрей Артурович здесь поздравляет. Ну, классно. Вот это видео берете, к примеру, Айгуль Газезова, и ставите. И вы говорите: нашей компании, я вам даже текст дам, что ставить. Готовый есть текст. Что приедет в Кокшетау такая команда, которая научит делать бизнес в любой точке мира. У нас есть готовые видео. Далгарма купила квартиру, Николай Турышев, я купила. Кто там? Алия Манар машину взяли. То есть лучше на рекламу, конечно, ставить готовые ролики. Но! Одно есть но. А это можно я выйду? Мне плохо. Конечно, можно. Вам нужно выйти. Если вам тем более плохо. Если у вас есть видеоролик, вам желательно, если это не Аэлита Мустафаева, я же сама еду туда, на следующей фотографии вы должны стоять с Айгуль Газезовой. То есть вы говорите про Айгуль Газезову, что вот она там т.т.т. там квартиру купила, а следующая фотография должна быть вместе с ней. Потому что, а у вас есть у всех эти фотографии. То есть человек, который заходит на вашу страницу, он видит, что это правда, что ты реально говоришь правду. Потому что ты с этим что человеком? Уже стоишь, значит ты что? Не врешь. Почему многие люди с нами хотят делать фотографии? Мы не против. Алия Манар, почему? Вот с ними нужно со всеми бриллиантами сделать фотографии. Вы можете про Шарипа написать, про его грыжу, вы понимаете? Про Лязат, про ее историю. То есть, в принципе, материалов очень много. И вот играть можно. Берете, у себя копируете, но следующая, если вы про меня пишете, следующая фотография, где я с тобой. Это понятно? Вот Андрей Артурович приедет. Кто хочет с Андреем сфотографироваться, вы сейчас должны все ехать в Алмату. Это фото с ним даст вам очень большое что? Рост и доверие к вам. Вы говорите про академию, про президента, а вы с ним стоите рядом. Это понятно? Я это потом поняла. А знаете как? Мне Андрей говорит, надо просто ездить, вот пока, даже людей нет. Я поняла потом, зачем просто ездить, не просто надо ездить. Это у вас потом понимание приходит, зачем ездить. Ездить, чтобы снять видеоролик. Вот это видео, которое вы сейчас меня снимаете, я не снимаю. Ни один, вот Айгуль снимает, Майя снимает.
Вы потом в Ютубе закидываете, понимаете? Это тоже ваше видео продается. А потом еще на видео, где вы со мной разговариваете. И уже повышается что? Рейтинг доверия. Это понятно? Идем дальше. По хэштегам по Алмате. Значит, также делаете город Алмата. И даете рекламу. Это уже платная реклама. Очень недорого. 500 тенге есть статьи. Есть 2000 рекламы. Есть 10 тысяч тенге. От города. Разные. Разные. Я делаю так. Я даю 3 рекламы сразу. Понятно? То есть я даю где недорого, дорого там, ну без разницы. Даю сразу 3-4 вещи. Потому что я хочу найти там партнеров в этом городе. И знаете, в чем фишка? Эти люди потом вам все равно звонят. Вот я была в Павлодаре, а мы с ним познакомились после события. Так? То есть платная реклама сработала, но для него она позже, он позже увидел. Он не был даже на вот таком событии. Он мне позвонил, а я уже тогда была в Алмате, да? Я ему сказала, я буду в Астане приезжать. Он говорит, хорошо, понял. И приехал. То есть у вас эта реклама будет работать не только на вот эти 3 дня, она будет вообще надолго потом. Люди вам будут звонить. И представляете, если мы все вместе сейчас договоримся и дадим рекламу, что произойдет? Все поставим хэштеги «Успех вместе», LF8 Accelerate, Кокшетау, Алмата, Астана. Вместе все договоримся сейчас и сделаем рекламу. Знаете, что произойдет? Мы все с вами окажемся в первых рядах. И у вас у всех повысится сейчас что? Продукт у вас начнут просить. Мне сейчас звонят в Астане, пишут, дайте продукт, хочу купить продукт, даже нервничают, вот канал сейчас. Я говорю, мне некогда ответить вам, я вам дам партнеров телефон. Почему они у меня спрашивают? Потому что у меня идет мощный исходящий поток. Я создаю этот поток, и вы должны создать, это понятно? Идем дальше. Вот Алмата. Видите, Алматы Сити, Алматы Тудей, Алматы Грамм, Алматы Арзан, видите?